Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Сегодня я вам предлагаю приготовить потрясающую сладость из айвы. Итак, нам понадобится 1 лимон. Кожуру мы счищаем. Подготовим заранее 2 емкости с водой. В одну емкость мы будем складывать кожуру от лимона и от айвы. Лимон разрезали пополам, и сок половинки лимона мы выжимаем в одну емкость, а сок другой половинки во вторую емкость. Айва происходит родом с Кавказа. Именно оттуда она распространилась по Малой Азии, Средиземноморью и Европе. Теперь нам нужно очистить айву от кожуры и сложить во вторую емкость с лимонным соком, чтобы она преждевременно не почернела. Разрезать пополам, удалить семечки, но семечки ни в коем случае не выбрасывайте. Добавьте их туда же, к кожуре лимона и айвы. В пакет для выпечки складываем кожуру лимона и айвы с семечками. Немного разровняем. В наше углубление мы добавим 1 чайную ложку меда, орехи, грецкие орехи, конечно, лучше, но у меня смесь орехов, фисташки и грецкие орехи, кусочек сливочного масла, и все аккуратно складываем в пакет для запекания. Все аккуратно сложили. Обязательный компонент – это палочка корицы, немножко гвоздики и совсем маленький кусочек у меня бадьяна. Мне нравится вкус и запах аниса. Полстакана воды – это примерно где-то 150-170 мл. У меня стакан большой. 2 чайные ложки меда. Добавим воду, хорошо размешать. Добавить в пакет и аккуратно все закрыть. Я очень люблю айву, как человек, родившийся и выросший на Кавказе. Хорошо завязываем пакет, прокалываем дырочки, чтобы пакет у нас не разорвался. И отправляем в предварительно разогретую духовку до 150 градусов на 20 минут. Затем температуру повышаем до 200 градусов и выпекаем еще 20-25 минут. Айва готова. Дадим ей остыть и будем потом сервировать. Айва всегда считалась символом любви, семьи и плодородия. Посмотрите, какая красота у нас получилась. А как это вкусно. А какие ароматы от айвы, корицы и лимона. Я вам очень советую приготовить это блюдо. Это не только вкусно, но это еще и полезно. Кожура от лимона и айвы получаются как цукаты в медовом сиропе. А теперь я буду дегустировать. Сироп. Еще сверху немного орехов. Я надеюсь, вам понравился этот рецепт. Попробуйте приготовить, и вы не пожалеете. Всем приятного аппетита и до новых встреч!